Эти трубы идут из той машины, дают мил другу эту жизнь. У него два ушка, его мы знаем и видим в залах за кулис. Он слышит все и движется, смотрит, выбирает. И однажды ты включил машину, взял и Бенди оживил. Бенди нарисован был, но тут взял он и ожил. Бенди нарисован был, смотри в оба, не кричи. Друг его Борис любит играть он музыку весь целый день в большой компании друзей. Кларнет всегда с ним до конца, дудел бы и дудел по сей день. От него осталась только тень, ждет воскрешения и сердца нет, но история это на другой день. Бенди нарисован был. Эти трубы идут